Всем привет! Заходите в гости. Итак, ребята, мы последние 2 года занимались маминым ремонтом, делали ремонт в маминой квартире. И решила, поделиться с вами, так скажем. Вдруг кому-то что-то понравится, вдруг какие-то идеи понадобятся, так скажем, для вас. В общем, решила провести рум-тур. Пойдемте начнем с самого начала, как у нас это все происходило. Вернемся 2-3 года назад где-то. Все это у нас создавалось. А начиналось это у нас все с балкона. Так, это наш балкон. Итак, балкон. Изначально моя мама хотела себе теплый балкон, чтобы у нее была теплая лоджия для выращивания цветов. Так, мама? Да. Выращивание просто для цветов. Да, для цветов. Значит, я ей на день рождения подарила остекление же, да, называется? Остекление балкона. В общем, поменяли тут окна. Потом мама уже сама захотела его дальше утеплить. Но это самый первый опыт был. Мы совершенно, можно сказать, полноценно не занимались балконом. То есть тут нет проводки для для выключателя. Это вот самый большой минус, кстати, что нет, потому что свет только вот отсюда, и то тут уже нет лампочки. Потому что мы сюда, в принципе, и не заходим. Мама, конечно, хотела заходить, но она не заходит, только поливает цветы. В общем, у нас обогрев пола находится тоже внизу. Это тоже максимально неудобно. Хочется, если ты должен отрегулировать температуру пола, то хочется где-то вот, да, на вытянутой руке как-то вот, чтобы вот в этой зоне, чтобы было комфортно. В общем, мы это все не продумали. Мы еще были, так скажем, новички, да, новички в плане ремонта. Решили разделить, так скажем, стены одним цветом и другим. Вот эта зона мне очень нравится, она для фотосессии была создана изначально. На балконе я планирую в дальнейшем. У нас еще, так скажем, полноценный ремонт не закончен. Ремонт космический, да, но детали не дополнены. Значит, здесь очень хотелось бы поставить такой мини-диванчик, чтобы его можно было использовать как шкаф, чтобы можно было приоткрыть его, засунуть вот сзади, покажи, вот у нас банки, у нас мама всегда, в общем, консервирует всякое разное. И хотелось бы убрать, но при этом, чтобы пространство, которое вот есть вот все в лоджии, оно оставалось. Тут, кстати, еще минус, вот что я заметила. Мы очень большой сделали подоконник. Я бы хотела бы подоконник бы уменьшить, либо же сделать его уже только в тех частях, которые понадобились бы, да, допустим, в эту сторону, если бы был шкаф, то я бы его сделала встроенный шкаф. И было бы место для того, чтобы складывать всякий инвентарь для домашнего хозяйства. В общем, и сейчас, видите, какое тут вот пространство получается от подоконника, да, и уже, если даже сделать какой-то небольшой шкаф, он уже будет съедать, и это будет смотреться не очень красиво. Сюда все равно что-нибудь придумать. Можно, я думаю, тоже либо пуфик, либо что-нибудь такое. Сделать небольшой диванчик, чтобы можно было вот так вот прийти, солнышко, и вот так, хопс, и сесть. Так, ну про балкон я практически рассказала.
есть недочеты, которые бы хотелось изменить, но на ошибках учатся. Пойдемте в следующую. Это наш зал. Мы стали, в общем, делать года 2 назад, начали весь этот ремонт. Решили сначала сделать зал, спальню, потом, получается, вторую половину квартиры. В общем, что я тут бы хотела рассказать. Что мы поменяли в квартире полностью? Это батареи. Батареи мы поменяли на вот такие. Кстати, если у вас дома батареи чугунные, не меняйте их, потому что такие они все равно будут хуже греть. Лучше сделайте какой-то декоративный короб. У нас, получается, батареи идут в кругу квартиры, получается. Вот, ну, значит, тут у нас тоже стояла батарея, но мы решили пока сделать только одну, потому что их заменять, ребята, реально, это очень дорого. Прям очень-очень дорого. Вот если у вас есть лишние, там, на одну батарею, сколько я потратила? 1008, да? 8000. Офигеть. В общем, ну у нас, если, допустим, мы замерзнем когда-нибудь, если будет холодно, то можно будет вот это короб. Это все короб из гипсокартона. Его можно будет вырезать, если уж прям совсем припрет, так скажем. Можно будет вырезать и поставить такую же батарею, закрыть это все дело декоративной решеткой. Если это уж будет совсем холодно. У нас пока тут стоят мамины иконы. Это их надо будет на кухню в угол поставить. Но пока так. Она решила сюда, конечно, свои картины поставить. Вот она у нас тут вышивает. Вот ее вышивки. Ремонт мы, кстати, делали просто косметический. Такого прям особенно сверхъестественного мы ничего не делали. Мы поменяли полностью полы, но не заливали их там стяжкой и тому подобное. Мы использовали, Рома, вот что это? Фанеру. Использовали фанеру с трубчатыми гвоздями. Да? Все это дело забивали, чтобы не скрипело. Потому что, как мне говорили, что имеет свойство скрипеть, если их туго не забьешь, так скажем. Вот цветовую гамму, как мы выбирали. У нас была, в общем, тут золотая комната. Золотая комната — это, ребята, золотые батареи, золотые обои, золотые шторы и желто-коричневый какой-то непонятный какой пол. И решили, что будет что-то надо сделать светлее. И остановились, ну, по крайней мере, я остановилась на светло-сером. Мама хотела, конечно, цветочки и тому подобное. Решили цвета выбрать, это светло-серый, белый, ну, такие обычные, без всяких цветочков и так далее. Но мамино желание было сделать одну стену каким-то другим цветом. И выбрали вот такие обои. Ребята, кстати, если вы делаете ремонт, самое прям вот, не знаю, для меня важное, вы берете своих мастеров вместе под ручку, кто вам будет клеить обои, идете вместе с ними в магазин и закупаетесь вместе с ними обоями. Эти обои, я не скажу, чтобы они прям какие-то дешевые, да, ну средняя цена у них, сколько там, не помню уже сколько было, сколько стоит. Но смотрите, какие у них видны эти швы. По идее, уже в хороших обоях швы не должны видны. Плюс, когда наши работники клеили, да, соединяли, или как тут это сказать, то они тряпкой вот это вот все прошарпали, и в итоге осталась такая белая полоса. Но обои это, конечно, не критично, можно через 5-сколько, несколько лет и поменять, конечно, обои можно будет. В общем, когда вы идете
покупать обои, всегда берите своего мастера, который будет вам клеить, чтобы не слушать продавцов-консультантов, да, которые говорят, все замечательно, там вообще хорошие обои. Нет, не верьте им. Вот, и у нас получилось, ну, как бы дизайнерское решение такое, что стена будет такого цвета. Планировалось, конечно, все это дело смешать с оливково-горчичным каким-то оттенком шторы, которые еще, я надеюсь, когда-нибудь мы доберемся и сделаем. Пока у нас тюль получается белая, и хотелось бы как плотную штору, которая будет вот каким-то вот горчично-оливковым цветом. В общем, ребята, когда еще делаете ремонт, обязательно продумывайте все. Первым делом даже вот наш опыт с Ромой, просто начертите план, что вы хотите сделать на листочке, где у вас будет что находиться, потому что все должно быть сделано грамотно, и вам план поможет тем, чтобы распределить, где у вас будут находиться выключатели, розетки. Вот у нас, допустим, мы решили разделить комнату на две зоны. Это вот первая зона, да, чтобы вечером можно было комфортно сидеть, если захотелось выключить. И вторая. Это вот, чтобы, если что, проходить на балкон. Потом у нас есть такие светильники. Это уж совсем... Читать книжки. Да, почитать, что-то поделать. Они двигаются, регулируются. Да, можно их отрегулировать. Можно их вот здесь выключать. Да, у нас... Переключатель. Ну так выключим. Вот у нас стоит переключатель. Я там включила. Тут могу выключить. И везде есть розетка. Тут розетка. Там розетка. Тут мы сделали, значит, нишу под телевизор. Тут тоже есть розетка. Тут тоже есть розетка. На всякий случай. Тут, может, для гладильной доски. Тут, может, для гладильной. Там. Ну, в общем, без разницы. В общем, я считаю, что с розетками, в принципе, нормально. Потому что я не знаю еще, что я сюда поставлю. Чем мы будем вот эту вот... Эта сторона у нас полностью пустая. Непонятно, чем будем дополнять, но вдруг что-то, и вот розетка понадобится. Насчет дивана хотела сказать. Диван хотела купить светло-серого цвета и дополнить там пленом, вот как я уже говорила, горчичный оливковый цвет, а может зелененький какой-нибудь. Но решили диван купить такого цвета. И мы просто, в принципе, этот цвет тоже хорошо ладит с этими обоями. Обои же могут быть не вечными, правильно, мы можем там через несколько лет их поменять. И при этом этот цвет все равно будет, мне кажется, гармонично с любым оттенком обоев. Вот, а так мы его будем просто застилать светло-серым, наверное. Ну, в общем, тут просто мало чего еще дополнено. Можно было, я сюда хотела пуфик, значит, купить. Какой-нибудь, вот, чтобы мы приходили, так, садились и ножки клали сюда. Но я еще пока не нашла такой пуфик. И когда будет возможность, я обязательно его куплю. Так, ну что. Вы, кстати, пишите в комментариях, подскажите, может вы что-то где-то видели, может что-то где-то знаете, и вот вам, как вам кажется, ваше мнение, что бы сюда вот бы не хватало, каким цветом это может, каким-то можно другим переиграть, все, не просто, да, оливковым и горчичным, а каким-то другим. Пишите мне в комментариях, мне будет интересно почитать. Ну что, эта комната закончена, пойдемте дальше. Ну что, ребят, проходим в нашу вторую комнату. Это мамина спальня. Раньше жила я, тут я. В общем, тут уже, значит, и розетки, и все, и по плану все сделали. Но если по дизайну мне все нравится, есть недочеты, но вот сравните сами, да, мы купили обои
ну что-то 1000 с лишним, да, вроде бы рулон стоил, или сколько там у них, 1000 с лишним. И опять же таки у них видны все швы. Плюс у нас тут, значит, мы сделали с той стороны розетку, и у нас вот эта пена или что-то такое, цвет стал проявляться на обоине. Но это нам, когда даже клеила женщина обои, она нам прям таки сказала, что это плохие обои. И мы взяли самые дешевые обои для того, чтобы в встроенном шкафу сзади просто поклеить. Там что-то за 300 рублей, что-то, да, такое. Ну, в общем, очень дешевые какие-то вот эти остатки. И она сказала, что за 300 намного лучше, чем за 1000 вот эти вот. Мы, значит, тут. У нас тут было окно. Мы решили его убрать, чтобы, как так скажем, насладиться вот цветами мамиными, когда они расцветают. Но, в принципе, если будет холодно, это окно тоже можно будет поставить. И наша большая, я считаю, ошибка, что мы поменяли тут тоже в батарее, потому что эти батареи чугунные, которые у нас были, мы могли бы вот точно так же закрыть коробом это все дело. Не подумали, ну вот это вот, конечно... Ну, это первый наш ремонт, так скажем. Значит, Рома маме моей подарил на день рождения, вроде бы, да, такую картину. Мне кажется, она очень хорошо вписывается в этот интерьер. Двухспальная кровать для нее, тумба, ну вот, чтобы можно было что-то положить в эту тумбу. И ее туалетный столик. Мы решили не делать сюда розетку. Стоило бы сделать, но мы решили сделать эти розетки вот... Покажи. В туалетном столике, прям внутри. Что, я думаю, ну это ошибка. Не делайте, ребята, так. Лучше выделить вот место небольшое под розетки, да, и все. Тут у нас светильники. Тоже у нас есть переключатели, можно выключить основной свет вот от Ромы. Рому можешь включить. Вот, я потом могу выключить. Это очень удобно. Вот у нас в квартире такого нет, да, у нас основной свет, и мы, получается, если мы включаем его, должны будем обратно приходить на кухню и выключить. А если бы у нас возле кровати был бы вот этот переключатель, было бы намного комфортнее. В общем, тут можно включить-выключить. Тут свет тоже, если захочешь почитать, если захочешь что-то поделать, включил, вот. Мне мамина спальня очень нравится, она очень уютная, комфортная. Фото обои, которые я заказывала с Алиэкспресса. Блин, мне вообще нравится. Пишешь продавцу, какие тебе нужны. Ты даешь ему высоту и ширину. И я немного меньше, конечно. Вот мы измерили, думали, что будет хорошо. Но я думаю, что если бы его немного бы вот, ну, вот так увеличить, да, эти обои, то была бы картинка, мне кажется, вот как-то объемнее бы смотрелась, вот эти цветы все. Встроенный шкаф, кстати, встроенный шкаф у нас в городе есть. Не знаю, это мужчина сам делает или это его фирма, не помню. В общем, он делает дешевле всех. Мне вообще не понравилось, как он сделал. Потом вот я вот покажу кухню. Там тоже мужчина у нас сам делает один. И мне безумно понравилось, как он это все сделал. В общем, не очень хорошо. Кстати, про двери хотела рассказать. Двери у нас тоже. Если кто из города Сыктывкар, обращайтесь, пишите ко мне в Инстаграм. Я вам все расскажу прям подробнее, где я что покупала. В общем, двери мы купили. Одна дверь вместе с наличниками, совсем вот с таким, как сказать... Замком, ручкой. Замком, да, ручка, все. Обошлось мне одна дверь в 7000 рублей. Да? Угу. 7000 рублей. Мне тоже они безумно нравятся. Ну все, пойдемте теперь в ванную.
У нас, ребята, был раздельный туалет и ванная. В итоге мы туалет перенесли в ванную комнату. Вместо туалета у нас теперь вот такая кладовка, где можно тоже положить всякие банки, у нас инструменты. Решили длинные вещи какие-то, вот, чтобы можно было повесить. Повесили сюда чемоданы, аптечка, ну и тому подобное. Вот все такое не первой необходимости. Бойлер, кстати, чтобы можно было, если что, включать горячую воду себе. И от дверей я просто, конечно, без ума. Пойдем смотреть. Ванна это прям вообще, я обожаю. Давай. Значит, ванная. Такая у нас история с Ромой произошла. Значит, он мне говорит, иди в магазин, там есть плитки. Я говорю, ну все, хорошо, захожу, мне считают, знаете, сейчас большие такие модные плитки, там, не считают плитку, только получается вот на стену вроде бы, да, все, что-то там на 30, на 30 тысяч вроде бы, ну, в общем, очень много. Рома мне говорит, да нормально, давай возьмем. Я говорю, да что-то как будто такое ощущение, что меня где-то обманывают, я не пойму, где обманывают. И я думаю, ну как, что-то как-то, ну не очень, только как бы 30 тысяч, да, вот за стену, а под пола да и нет. Думаю, что-то странное происходит. Думаю, нет, давай, говорю, у нас есть местный магазин Мега. Я говорю, Роме, давай поедем туда, посмотрим, как там. И мы нашли замечательную, как по мне, плитку, грубо говоря, под мрамор. Я вообще считаю, ребята, что на плитку тратить бешеные какие-то деньги, мне кажется, ну не стоит. Лучше потратить, купить раковину подороже. Да, унитаз сделать подороже, душевую кабину, да, ванну и тому подобное. Решили сделать вот такое большое зеркало, знаете, как В отелях. в отелях, да. Сделать такую вот раковину. Мне раковина безумно нравится, конечно. Но есть тут тоже мы не продумали такой момент, что у нас вот это очень высокая. А моя мама метр 40. 1,60 м она. И получается, что ей, то есть она вот так, оп, такая. В общем, мы не продумали, но, ребят, есть решение. Если вы захотите точно такую же ванну, допустим, да, для себя сделать, вы просто берите, заказывайте, вот у нас 4, где-то тут 3 сантиметра, да, где-то вот в этой штуке. Берите вот эти влагостойкие, но которые поменьше доски, да, но если мы это сами все делали, нам только вот мастер Дмитрий, которого я вот заказывала, которого хочу похвалить, мне он очень нравится, вот он нам сделал очень хороший. С доводчиками. С доводчиками, да. В общем, делайте вот так, получается, в высоту стиральной машинки. И просто потом, насколько не хватает, допустим, да, я думаю, на сантиметров 10, уходите вниз, ну, закрывайте, получается, да, и просто делайте вот такую вот, как вот так, тумбочку, получается, да, и тумбу дальше вниз. Мы вот этот момент не продумали, но, в принципе, вот я говорю, если бы мы вот так сделали, получается, вот так, все так, и вот отсюда бы, допустим, да, и раковина уже была бы пониже. В общем, не придумали. Вот этот кран мне тоже очень нравится. Душевую кабину я тоже купила в Меге. И не стала я тоже покупать дорогую. Блин, у нас стиральная машинка, конечно, наверное, плохо меня слышно. В общем, душевая кабинка. Тут розетка для стиральной машинки. Тут розетка, если понадобится фен, не фен. Вот такой набор. Унитаз у нас встроенный. Инсталляция. Так, ну что, с ванной закончили. Пойдемте дальше в прихожую. В общем, прихожая. Что хочу сказать. Нам, получается,
делала другая бригада, кухню, прихожую и ванную. И все хорошо в этой бригаде, кроме того, что они сделали, как нам поклеили обои. Отвратительно. Вот просто отвратительно. Это самый большой минус, потому что сейчас уже вот обои, видите, какие? Просто все отклеивается. В общем, ужасно поклеили обои. Дальше. Дизайнерским решением, я думаю, не хочу покупать никакие шкафы там и тому подобное. Хочется просто как крючок, и чтобы можно было повесить. В итоге точнее я, решила, мы поехали, значит, в строймагазин. Вот взяли вот такие бруски. Просто это обычный брусок, я не знаю чего. Его отшкурили и просто покрасили эмалью. Все. И решили повесить. Я думаю, получилось, если это все убрать, просто очень много тут одежды. И тумбочка. В итоге я, получается, если заказывать через магазин мебельный, через салон мебельный, то мне бы выходило это все в 7000 где-то примерно. А так мы вложились вроде бы в 1500, да, вроде как 1500. Значит, зеркало сюда тоже обычное взяли в строительном магазине тоже. Заказали там 40 на 50. Все, сколько? 400 рублей вроде бы стоит. Ну, что такое. Тумбочка. Мне это тоже, Дмитрий, если вы из Сыктывкара, я вам реально могу посоветовать этого человека. Как будто бы, вот если там шкаф в спальне, ну, какой-то вот, как, знаете, ткань, прям китайская какая-то, не очень качественная. Прям по ощущениям, как будто бы трогаешь. Но тут же, опять-таки, вот трогаешь, и как будто бы такое все. Мне очень нравится. Так, и получается купили тумбу для обуви, и чтобы там можно было что-то посидеть, сумку поставить. В общем, тоже за 1000 с чем-то. Ну что, конечно, цвет, кстати, обоев очень нравится. Он такой какой-то спокойный, не яркий. В общем, красивый цвет обоев. Но из-за того, что нам работники очень плохо их поклеили, конечно, настроение падает. Кстати, ребята, вот я хочу сказать, плитка, да, вот это тоже просто красота. Значит, плитку в ванну, в туалет, все, ну то есть вся плитка мне обошлась, все, я вам так скажу, сколько, ты помнишь? Да, дешевле. 16 000 вроде бы. Вроде, ребят, 16 000 рублей, мне все это обошлось. Ну, плюс там эти обои у меня 6000 выходили, вот эти. Тоже нам сказали, плохие обои, якобы очень тонкие. И поэтому они очень... Но я считаю, что все-таки это вина работников, которые вот, ну, не умеют клеить, это факт. А так все сделали, в принципе, хорошо. Там и работал-то один человек, я так понимаю. Просто вот у него клеили обои другие люди, не он. Я думаю, что вот по цвету у нас все гармонично, все смотрится. Ну что, проходим на кухню. Кухня — это мое тоже сокровище. Мы, значит, выбрали нежный розовый цвет обоев. Я заказывала тоже с Алиэкспресса вот такой фотообои такие. Если вы заказывайте вот фотобои на Алиэкспрессе, там будет дешевле, чем нежели ну, у нас в городе, конечно, я смотрела цены 6 000, 5 000, при этом, как сказать, там есть уже есть один размер и все. То есть, да, а тут мне сделали именно по моим размерам, да, которые я написала, какие мне нужны. Для интерьера мы сделали вот такие светильники. Я прям вообще тоже их заказывала с Алиэкспресс, мне очень нравится. Вот у нас тоже такой свет есть, переключаемый. Можно включить и там, получается, выключить.
Вот. У нас сейчас масленица, мама приготовила нам блины. Стол, кстати, я тут хочу поменять когда-нибудь, да. Я так думаю, мое мнение, на круглый, с какими-то другими стульями. Но это будет, конечно, еще очень-очень долго. Не будет этого, в общем. Кстати, по всему полу, вот в зале, в спальне, тут мы сделали полностью фанерой. Из фанеры пол не скрипит. Как бы вроде нормально. И моя кухня. Просто вообще, я не знаю. Это вот все нам сделал мастер Дмитрий. Я думаю, что качественно сделано, очень красиво. Вот этот цвет, это все с доводчиками, вот. Это все с доводчиками. Это у нас вытяжка спрятанная. Так, это вот такая вытяжка. Тут все продумано. Вот что Рома у меня молодец, что он все продумал в плане, где будут розетки находиться, где какой цвет будет, да, все вот он продумал. Я чисто отвечала за дизайн. Вот, вспомнила, он отвечал за техническую часть квартиры, я отвечала за дизайн. Вот, что я хотела тогда сказать. В общем, ребята, вот такой, ребята, что хотела сказать. Вот такой у нас рум-тур получился. Квартиру мы делали 2 года. Я думаю, что под конец, после нашего, так скажем, пробного зала и пробной спальни, мне кажется, что вторая половина квартиры получилась намного лучше, качественнее. Как-то такие мелочи какие-то больше продуманы. А так, я думаю, что вся какая-то вот вторая половина квартиры, она полностью дополняет друг друга по цвету, как-то все гармонично смотрится, да, есть какие-то моменты, которые нужно все равно еще поменять, дополнить как-то что-то но это уже будет со временем, я, может, буду вам показывать. Если что, если вот мы планируем в этом году 2 шкафа на балконе сделать для банок, и для домашней утвари. Ну что, спасибо, что вы были со мной. Я с вами поделилась, так скажем, своим опытом ремонта квартиры. Если найду фотографии, я обязательно их вставлю в этот ролик.